Здравствуйте! Сегодня у нас с вами будет, скажем так, актуальный эфир по новинкам, которые как раз будут необходимы в осеннее время года. Одна новинка упала. Сейчас октябрь, достаточно слякотный месяц, когда многие болеют, у многих появляется насморк, простуда, и все это сопровождается, конечно же, кашлем. Кашель – это достаточно такой дискомфортный симптом, который бывает и у детей, и у взрослых. И беспокоит он, в принципе, не только осенью, но может быть в любое время года. Даже летом очень часто развиваются бронхиты, причем в острой форме. Поэтому вот такая новинка будет актуальна, в принципе, всегда. Это напиток при длительном кашле. Кашель, несмотря на то, что доставляет массу неудобств, он, тем не менее, является очень важной защитной реакцией нашего организма и направлен на то, чтобы вывести из бронхов и легких различные вирусы, микробы и мокроту, которая там скапливается. Поэтому кашлять очень важно, нужно, и ни в коем случае нельзя сдерживать приступы кашля. Кашель бывает разный. Он бывает сухой, когда идет першение, раздражение, сухость слизистых, и бывает с мокротой. И при этом мокрота тоже бывает разная. Бывает мокрота, которая хорошо отходит, достаточно жидкая и легко откашливается. Бывает мокрота трудно отделяемая, когда бывает ощущение, что где-то вот что-то застряло и невозможно прокашляться. Независимо от того, какой кашель, сухой, с мокротой, есть мокрота, там, скажем, жидкая, либо она вообще не отходит, можно использовать вот такой напиток. Это гранулки, полностью на растительной основе. В состав входит алтей, аир, солодка, тимьян, он же чебрец, пустырник, эвкалипт и подорожник. То есть вот такая вот смесь растительных экстрактов, которая будет полезна при любом виде кашля. Основное его действие направлено на то, чтобы снять воспалительный процесс в легких и в бронхах, и для того, чтобы подавить действие вирусов и бактерий. То есть как раз вот ту причину, которая вызывает неприятный симптом кашля. Ну и кроме того, такой напиток будет полезен для того, чтобы, если кашель сухой, то снять воспаление, снять сухость, раздражение, першение и отечность дыхательных путей. Если мокрота есть, то ускорить ее выведение. Если она достаточно густая и плохо отходит, то мокрота станет более жидкой и откашляться станет легче. Ну и, конечно же, снять бронхоспазм и заложенность в груди и восстановить нормальное дыхание, то есть дышать станет легче. Такой напиток можно рекомендовать при бронхитах, если это хроническая или острая форма, это, допустим, пневмония, это может быть трахеит, когда идет воспаление трахеи, это может быть трахеобронхит, сочетанное такое заболевание. Это может быть бронхиальная астма, когда тоже идет бронхоспазм и содержимое бронхов и легких не отходит. Можно рекомендовать при хронической обструктивной болезни легких. Курильщикам тоже будет важно принимать такой напиток для того, чтобы немножко очистить дыхательные пути от того, что, собственно говоря, содержит сигареты. И еще хотелось бы сказать, что кашель бывает разной длительности, в зависимости от того, какой у нас организм. Кто-то с кашлем справляется быстро, буквально в течение недели, может быть, 10 дней, а у кого-то кашель бывает очень длительный. Так вот, если кашель длится больше 3 недель, он считается длительным и значительно повышается вероятность того, что он перейдет в хроническую форму. Поэтому кашель лечить нужно как можно раньше и желательно комплексно. Несмотря на то, что напиток называется при длительном кашле, не обязательно ждать 3 недели для того, чтобы начать его принимать. Как только появились первые симптомы кашля, вы можете сразу начать использовать данный напиток. Я сейчас вам покажу, как он растворяется, для того, чтобы снять вот эти все неприятные симптомы. Потребуется немножко силы для того, чтобы его открыть. Я надеюсь, вам будет видно. Вот такие гранулки. На прием достаточно 1 чайной ложки и 100 мл горячей воды.
Причем не кипятка, а именно горячей воды, примерно градусов 60. Он достаточно легко растворяется. У меня немножко вода приостыла, поэтому растворение идет не очень быстро. Но тем не менее получится вот такой светленький напиток, который вы приготовили и сразу нужно выпить. Вот такой порции необходимо принимать 4 раза в день. И желательно до еды, примерно минут за 30. Когда вы принимаете какие-то капсулы, либо вот такие напитки от кашля, которые должны простимулировать отделение мокроты, старайтесь пить больше жидкости для того, чтобы мокрота лучше отходила. Курс, в общем-то, не ограничен. Принимать напиток рекомендуется до полного устранения кашля. Кашляете 2 недели, значит, пьете напиток 2 недели. Кашляете 4 недели, значит, принимаете напиток 4 недели. То есть пока полностью не пройдет кашель. Ну и кашель всегда, как правило, связан с тем, что ослаблен иммунитет. Поэтому в сочетании с таким напитком будет очень полезно принимать вот такие постилки с эхиноцеей. Они называются иммунитет и тонус. Вот так выглядят постилочки. Ставлю, чтобы было видно. Эхиноцея достаточно популярная трава, и основное ее использование, конечно же, это укрепление иммунитета. Но, как и любое растительное средство, эхиноцея оказывает не одно какое-то действие, а комплексно воздействует на организм, поэтому она будет эффективна не только для того, чтобы поддержать иммунитет. Чем полезна, вернее, эхиноцея для иммунитета? Во-первых, она защищает клеточки от того, чтобы туда не проникали вирусы и бактерии. И, во-вторых, она стимулирует выработку иммуноглобулинов. Это те самые защитные клетки нашего иммунитета, которые подавляют действие вирусов и бактерий и не позволяют им в нашем организме размножаться и вызывать заболевания. Эхиноцею можно принимать и как профилактическое средство, если рядом с вами кто-то болеет, либо, допустим, как сейчас осенью надвигается сезон простуд, либо если вы уже сами заболели, для того, чтобы ускорить выздоровление и не допустить развития осложнений после перенесенного заболевания. Можно рекомендовать эхиноцею как противовоспалительное средство, если идет, допустим, воспалительный процесс в носоглотке, в гортани, в дыхательных путях. Причем воспалительный процесс эхиноцея снимает не только, скажем так, вот в зоне действия, она оказывает и системное противовоспалительное действие, то есть, допустим, если у вас есть воспалительный процесс, ну, допустим, в кишечнике или в суставах, то эхиноцея поможет и в этом случае купировать этот воспалительный процесс. Кроме того, эхиноцея помогает взбодриться, дает нашему телу энергию, тонус и помогает справиться с усталостью. Ну и поскольку я уже говорила, что эхиноцея, как и любое растительное средство, дает комплексное действие, то эхиноцея будет полезна и при эмоциональном перенапряжении. Допустим, переволновались, был какой-то стресс, либо, может быть, возникла какая-то фобия, страхи и так далее. Если есть повышенный уровень сахара, может быть, какие-то проблемы с пищеварением, то эхиноцея тоже в данном случае будет полезна. И, кстати, как противовоспалительное средство, эхиноцея будет полезна при проблемах с кожей. То есть, если есть прыщи, акне, то тоже можно использовать эхиноцею для того, чтобы снять вот эти неприятные проявления на лице. В каких случаях можно рекомендовать данные постилки? Ну, конечно же, это для укрепления иммунитета. Причем не только в сезон, допустим, осень-весна, но и это может быть и лето, и зима, потому что, ну, болеем все всегда и по-разному. Если уже заболели, чтобы быстрее восстановиться без последствий, тоже можно использовать постилочки. Если есть заболевание лор-органов, это, как правило, тоже воспаление и снижение местного иммунитета, то есть когда идут ринит, синусит, допустим, фарингит или тонзиллит, то есть любой воспалительный процесс в носовой полости или глотки, можно рекомендовать
при хронической усталости, при астении, при вялости, слабости, сонливости, для того, чтобы взбодриться, повысить свой жизненный тонус, получить заряд бодрости. И когда уйдут вот эти все симптомы усталости и слабости, мы получим хорошую концентрацию внимания, и головной мозг начнет работать более активно, соответственно, память восстановится. Ну и как дополнение, если есть проблемы с желудочно-кишечным трактом, при сахарном диабете можно рекомендовать данные постилки. Принимать их достаточно легко. Одна постилка по мере необходимости положили под язык и оставили до полного растворения. Уже в ротовой полости эхиноцея начнет всасываться в кровь и достаточно быстро будет оказывать свое действие. Использовать можно до 6 постилок в день, но не больше. Кстати, если вдруг возникло першение в горле, вот приступ кашля случился, а под рукой есть только данные постилки, тоже можно положить постилку под язык, и за счет своего растворения и активного выделения слюны вот этот симптом кашля будет достаточно быстро купирован. Курса четкого для постилок нет. Принимать можно достаточно длительно, столько, сколько требует ваш организм, в зависимости от текущего состояния здоровья. Если это профилактика, то можно, скажем так, до того момента, пока не кончится сезон простуд. Если вы сами заболели, то, значит, до того момента, пока вы не восстановитесь полностью. Если есть какие-то проблемы, допустим, с усталостью, вялостью, слабостью, то пока полностью не восстановится ваш жизненный тонус, ну и так далее. То есть пока вы не начнете чувствовать себя комфортно и не восстановите свои силы. Обязательно, я бы даже сказала, и напиток при длительном кашле, и постилки с эхиноцеей всегда нужно держать под рукой, тем более в сезон простуд, чтобы в любой момент, как только появятся первые симптомы, можно было сразу начать комплексное применение. Но на этом у меня все. По новинкам сейчас покажу, как растворился напиток. Полностью растворился, никакого осадка. При этом напиток очень приятный на вкус, с таким легким травяным запахом. Будет приятен и взрослым, и деткам. Детки очень часто кашляют и очень долго кашляют, особенно те, кто ходит в садик или, скажем так, только адаптируется, поэтому им тоже можно этот напиток использовать. Если у вас есть вопросы, оставляйте их под анонсом в комментариях. Кому интересно, отвечу сейчас. Если вдруг вопросы появятся чуть позже, также оставляйте их под анонсом. Я увижу все ваши комментарии и отвечу по мере поступления вопросов. Анна написала, были бы без сахара такие напиточки и жидкие бальзамчики. Ну, без сахара у нас есть сироп с сосновыми почками, он на фруктозе, поэтому кто не любит сильно сладкое, можете использовать его. Либо можно использовать постилки с алтеем, алтейсепт, либо с солодкой, кашлисепт. Они тоже без сахара, достаточно приятные на вкус, поэтому тогда не напиток для вас, а вот именно такой вариант лечения кашля. Сейчас Юлия пишет. Не, Анастасия помогает. Детям с какого возраста? Юлия спрашивает. Если мы говорим про напиток от кашля, то это детки с 3 лет. Детям до 3 лет рекомендации дает только врач. Если это постилки с эхиноцеей, то детям с 12 лет можно принимать по схеме, которую я сейчас озвучила, по одной постилке по мере необходимости, до 6 постилок в день. А детям до 12 лет желательно проконсультироваться с врачом, чтобы подобрать индивидуальную дозировку с учетом возраста. Если еще вопросы есть, задавайте. Сейчас печатают. Подождем тогда. Поблагодарили за ответ. Хорошо. Если вдруг еще появятся вопросы, обязательно пишите под постом в Телеграме, либо можете писать мне на электронную почту, на WhatsApp. Подберем индивидуальную схему конкретно в вашем случае. Но сегодня тогда будем завершать наш эфир.
Спасибо за внимание. Желаю вам крепкого здоровья и до скорой встречи.